Привет всем! Сегодня у нас Volkswagen Caddy 1.2 TSI. В общем, на холодную стучит жестко, так что капец. Я бы сказал, что мотор стучит, но где-то через минуту-полторы стук проходит. В общем, по-любому здесь замена цепи. В общем, что мне кинулось в глаза, что здесь какой-то немец, походу, не сильно любил менять масло, либо слушал, что вот это им говорят на дилере, там в 30-25 тысяч раз в 30-25 тысяч меняли масло. В общем, гамулы всякой куча. Сейчас покажу, что я вытряхнул с маслоприемника. Вот, значит, наш маслоприемник. И вот какую кашу я с него достал. Ну и там этого добра еще навалом. Особенно вот в этих районах его было просто. Здесь вот чуть-чуть, что масло проходило. Здесь везде вокруг полностью все было забито. В общем, заказали новую цепочку заодно, пока тут это все разбирать и не поменять цепь, это уже как-то будет. В общем, новая цепочка и новый маслонасос в сборе. Придет, будем менять, потом покажу холодный пуск, как оно заведется после этого всего. Жалко, не записал до этого, как она заводилась и как она стучала. Есть. Так, в общем, все поменял, маслонасос, цепь, все собрал назад. Скинули фишечку с катушки, с рампы этой топливной, с форсунок. Сейчас будем прокачивать масло. А ну давай покрути. Вот да. Угу. Хватит, наверное. Ну, масло покупал сразу. Так, сейчас оденем фишечки обратно. Оденем фишечки обратно. Что, можно пробовать? Давай. Обе надел. Да, обе. Пускай ток по проводам. Пускай ток по проводам, давай. Ух ты. Давай еще. Сейчас. Громковато. Ну, ждем. Оп. Один прокачался. Сейчас посмотрим, прокачается еще или нет. Ну, звук был хуже, да. В общем, поработала буквально пару минут, все прокачалось. Работает тихо, хорошо, четко. В общем, Volkswagen топ. У меня много работы из-за них. С ихними цепями.